веточки, малыш. Так, ребята, малыши, можно как-нибудь куда поставить? Все, сохранилась она. Чуть как-то мало нас снимает. Так, надо траву Вот еще еще сухой. веточки. Вот нате еще веточки. На. Вот такую зеленую траву не надо, она не будет греть. Вот, не жжется. Положите Чем будем что жигать? зажигалку. Мне кажется, у вас он не будет греть. Почему? Ребята, дождик капает. Мало Закрываем веточек. аккуратно. Огонек, чтобы это... Ищите побольше веточек. Еще веточки. Не нужна. Это сахар. Нифига не горит. Где Толик? Толик! Вы потом будете разжигать. Надо? Ну, ложи. Выживающий. Ой, ладно, ребята, подойдете, потом гранату. Мама пошла на вас. Ой, не свалилась. Артур. Артур. Пускай запишут, я пошла, дымом пахнет. Аккуратнее не сожги. Что там осталось? Палатка и что? Палатка и перехождение что-то там. Дальше что будем жарить? Какого мяса? Это я. Вот это. Нет, зеленые не ложите, надо только ложить Вот сухие. Да, вот такие надо. Ай! Ай, я зацепила. Хрена, что ты? Ничего не видно. Осторожно, есть крыша. Да, Артур. Артур, да, это вот. О, круто. Нет ничего. Да тоже хочу сфоткать. Мы учились сфоткать. Горит. Оторви кусок бумаги, что будет. Это нет. Так вы не сидите, что ложить-то? Все, огнем все провоняем. Это что, конкурс, как делать костер? Это конкурс, как делать костер, что ли? Как разжигать? Подожди,